Поцеловал, что ли? Ты чё, нет? Наругал. Ну, почти. А за чё? Мы вчера плохой кран установили, а хороший. Понятно. Он всю ночь 2 тонны накапал, залили все квартиры внизу. Теперь будут зарплаты каждый месяц. Сын туп-тупо. Буду к репетитору водить. А у меня, слава богу, нормально сказали, закончит. Ну, правда, со справкой. Ну, ничего, зато без всяких репетиторов. Молодец. Весь в мать. За детей. За них. Моею колонной.
вообще ничего в политике не понимаешь. А вот не надо только на меня орать. А я не ору. Мы вообще-то шепотом разговариваем. Вот и не нужно на меня свой шепот повышать. А? Ну извини. Да ладно. У меня еще вино есть. Ты чё? Я же не Лукашенко.